стихам, написанным так рано, что не знала я, что я поэт. Сорвавшимся, как брызги из фонтана, как искры из ракет. Ворвавшимся, как маленькие черти, в святилище, где сон и фимиам. Моим стихам о юности и смерти, нечитанным стихам. Разбросанным в пыли по магазинам, где их никто не брал и не берет. Моим стихам, как драгоценным винам, настанет свой черед.